В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Промедление с подсчетом голосов негативно влияет на предварительную оценку выборов как одних из самых прозрачных и честных. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко на совещании по ситуации с подсчетом голосов. В нем приняли участие председатель Верховной Рады Александр Турчинов, премьер-министр Арсений Яценюк, председатель ЦИК Михаил Кендовский, генпрокурор Виталий Ярема, а также глава МВД Арсен Аваков и глава СБУ Валентин Наливайченко. Вчера были короткие консультации с премьер-министром, председателем Верховной Рады о ходе избирательных событий. Первые оценки выборов, которые преподнесли как одни из самых прозрачных и честных после президентских выборов. Одни из наиболее прозориших, одни из там честных после президентских выборов, которые также все отмечали, что были близко организованы. А их также отмечали как хорошо организованные, сегодня настолько под огромным риском. Уже, я так понимаю, почти 10 дней после выборов и несколько десятков участков на 59 округе уже с понедельника до четверга удерживают завершение всего электронного подсчета голосов. Я абсолютно уверен, что это Я недопустимо. Твердое переконание, что это не Внутри комиссия сидит та, которая подчиняется и которая вызнает легитимные ЦВК. В холле здания сидят, сидит комиссия, которая считает, что она легитимна. Бывшие члены комиссии. Бывшие члены комиссии. и, и, и те, и другие ожидают э, некое решение суда. Мы приняли решение, что не дожидаясь вердикта суда, так как есть трактовка ЦВК, что действующая комиссия полномочна. В Центральную избирательную комиссию приехали кандидаты в народные депутаты по 59-му проблемному округу. Подробнее расскажет наш корреспондент Наталья Пругар, которая продолжает работу в ЦИК. Наталья, что тебе известно к этому часу? Наталья, ты нас слышишь? И мы продолжаем наш выпуск. Первое заседание Верховной Рады восьмого созыва может состояться 1 декабря, об этом заявил вице-премьер-министр Владимир Гроссман на встрече с представителями Европейской бизнес-ассоциации. К этому времени необходимо подготовить коалиционное соглашение. Более того, до формирования нового правительства перед каждым министром необходимо поставить четкие задачи. В коалиционном соглашении необходимо зафиксировать конкретные сроки реализации реформ. Разработкой документа занимаются семь рабочих групп. Угода коалиционная будет основой плану Уряду на Один Рик. Коалиционное соглашение будет основой плана действий правительства на один год. Так предусмотрено законодательством, но коалиционное соглашение может быть и шире, на среднесрочную перспективу. Там есть 13 блоков, которые мы сегодня обсуждаем. Их может быть и 15. И если вы увидели этот проект соглашения, который мы опубликовали для общего обсуждения, там написано, что этот материал для обсуждения. Мы интерактивны и хотим получить обратную связь от украинского общества и бизнеса. От украинского общества и бизнеса. И у нас появилась связь с Центром где находится наш корреспондент Наталья Пругар. Наталья, что тебе известно о происходящем в ЦИК сейчас? Как мы знаем, туда приехали депутаты по 59-му проблемному округу из Донецкой области. Да, Светлана, действительно, вопрос проблемного 59-го округа Донецкой области здесь, в Центре избиркоме, самый обсуждаемый. И, собственно, один из кандидатов в народные депутаты от этого округа по мажоритарке, самовыдвиженец Сергей Сашко, выступил с обращением к Центру избиркому. И, собственно, что он попросил, я предлагаю послушать в его прямой речи. Я подавал ходатайство Комиссию перевести в Киев, так как нет возможности там подсчитать голоса. Потому что работа блокируется полностью. И нет перспектив, пока мы не видим. Вооруженные люди вокруг. То есть ситуация очень неконтролируемая. В то же время в центре избиркоме надеются, что переносить комиссию в Киев не придется, поскольку, как сказал председатель Михил Ахиндовский, что с помощью правоохранительных органов все-таки удастся установить результаты внеочередных парламентских выборов там на месте. Предлагаю послушать прямую речь. У нас есть основания надеяться, что в ближайшее время работа окружной избирательной комиссии будет разблокирована. Те вооруженные лица, которые сейчас незаконно препятствуют работе окружной избирательной комиссии, прекратят совершать противоправные действия и оказывать давление на комиссию. Сейчас окружная избирательная комиссия работает в абсолютно законном составе. Ну а сейчас продолжается вечернее заседание Центр избиркома, Ирзбер где продолжают оглашать фамилии победителей, депутат, кандидатов в народные депутаты по мажоритарным округам. Итак, уже озвучили 53 фамилии среди громких. Виктор Балога, экс-министр МЧС и руководитель администрации президента Приющенко. Также Вячеслав Константиновский, одиозный бизнесмен, который пошел служить в АТО бывшего секретаря КМДА Галины Гереги, Александр Герега, ну и нынешний министр инфраструктуры Максим Бурбак. Светлана. Спасибо, Наталья. На прямом включении с Центральной избирательной комиссии был наш корреспондент Наталья Пругар. Служба безопасности Украины открыла уголовное производство по факту взрыва на школьном стадионе в Донецке, сообщил спикер инфоцентра СНБУ Андрей Лысенко. Взрыв унес жизни двоих подростков и еще четверо получили ранения. По оперативным данным снаряд прилетел из направления города Макеевка, в котором находятся террористические группировки. Андрей Лысенко напомнил, что украинская страна неоднократно указывала на то, что боевики обстреливают из артиллерии жилые кварталы, пытаясь создать провокации, чтобы обвинить в этом украинских военных. И этот случай является одним из таких примеров. Ми вже неодноразово повідомляли про те, що терористи. Ми вже неоднократно сообщали, що терористи обстрілюють жили квартали. Питаюсь показати, що, показати, що, що це ділут саме українські війська і такими провокаціями а, на налаштувати місцеве населення проти саме соловіків України. Проте... И такими провокациями инвестиции. настроить местное население против силовиков Украины. Но вчерашний случай настолько наглый, россияне сразу почувствовали, что это такое. Поскольку там сразу появилась российская группа, которая ждала. Это была спланированная акция. Там сразу российская группа. Она там уже была. Они ждали. То есть это была спланирована акция. Снаряд, упавший на стадионе 63-й школ в Донецке, был выпущен с территории, контролируемой боевиками ДНР, сообщил спикер украинского МИД Евгений Перебенис. Он ссылается на фотодоказательства, которые подтверждают, что стреляли боевики из района Макеевки. По скриншотам с места событий восстановили траекторию полета снаряда. На кадрах видно, снаряд прогнул забор стадиона вовнутрь. Если восстановить траекторию полета на спутниковой карте, получается, что снаряд летел со стороны Макеевки. Этот населенный пункт находится под контролем боевиков. Напомню, министр иностранных дел Украины Павел Климкин призвал БСЕ направить наблюдателей на место гибели детей, чтобы расследовать происшествие. В спецмиссии сообщили, что уже приступили к проверке информации об обстреле школы. Тем временем в Донецке сохраняется крайне сложная обстановка. В городе идут боевики Действия сообщает пресс-служба Горсовета. Во всех районах Донецка слышны залпы и взрывы. Несмотря на это, воду в городе дают в полном объеме. За минувшие сутки коммунальные службы устранили 62 повреждения на сетях водоснабжения. Как сообщалось ранее, на утро из-за боевых действий оставались обесточенными две котельные в Куйбышевском районе. Без центрального отопления 48 жилых домов, без электроэнергии были жители поселка Трудовское и более тысячи частных домов поселка Октябрьский. В зоне АТО в результате обстрелов погибли трое украинских военнослужащих, еще четверо ранены, сообщает пресс-центр АТО. Боевики прицельным огнем обстреливают Донецкий аэропорт из пушек Рапира. На протяжении дня боевики обстреляли из градов населенные пункты Тоненькая и Орловка. Поступает информация об обстрелах жилых кварталов неподалеку Путиловского моста в Донецке. Велись минометные обстрелы по мирным жителям Чернухина. Сложная ситуация в районе населенного пункта Никишина и вблизи трассы Бахмутка. Там боевики неоднократно обстреляли наши позиции, в том числе понтонную переправу через реку Северский Донец. Неконтролируемые вооруженные формирования вели огонь по силам АТО, которые дислоцируются в Авдеевке и Песках. И вместе с тем в Донецк прибыла артиллерийская группа российско-террористических войск. Привезли 12 гаубис разного калибра. Орудийные расчеты сопровождают российские специалисты. В городе Счастье Луганской области находится смешанная батальонная группа российских российской армии. Она включает до 50 единиц бронетехники. Небольшие тактические группы российских десантников, переброшенные на север Луганской области, в районе населенных пунктов Волноваха и Пески, активизировались диверсионные разведгруппы. На Дебальцевском плацдарме российские казаки пытались прорвать украинскую оборону, чтобы выйти на юго-западное направление. В этих боях уничтожены две группы диверсантов, двоих боевиков захватили в плен. Возле поселка Фрунзе украинская артиллерия уничтожила два минометных расчета противника. Подмосковье перевели в боевую готовность части военно-транспортной авиации, сообщили в СНБО. Это предполагает возможность оперативной доставки самолетами Ил-76 дополнительных подразделений военной техники к границе с Украиной. Также в СНБО подтвердили слова руководителя Центра военно-политических исследований Дмитрия Тымчука, который сообщил, что на территории Украины было переброшено около 60 единиц техники со стороны Российской Федерации. Въезжающим и выезжающим из зоны АТО гражданам Украины в контрольно-пропускных пунктах нужно предъявить документ, удостоверяющий личность, сообщают в Госпогранслужбе Украины. Таким документом может быть паспорт гражданина нашей страны, загранпаспорт, дипломатический или служебный паспорт, временное удостоверение гражданина Украины. При наличии детей обязательно иметь при себе свидетельство о рождении ребенка. Иностранцы и лица без гражданства, следующие в некоторые районы Донецкой Луганской областей, будут направляться в фильтрационные пункты для выяснения цели пребывания. У них должны быть с собой документы в виде паспорта, соответствующие визы или вида на проживание в Украине. В Национальном банке стартовала онлайн-викторина по финансовой грамотности. Конкурс продлится до 17 ноября. Поучаствовать могут все желающие. Для этого необходимо ответить на вопросы, которые размещены на сайте НБУ. Три участника, которые первыми дадут правильные ответы, станут победителями. Для них регулятор подготовил памятные подарки – медали по финграмотности. По завершению конкурса имена участников и правильные ответы будут обнародованы на официальном сайте НБУ. Нацбанки сообщают, что уже в первые часы после старта викторины в ней приняли участие более сотни человек. Конечно, эта викторина направлена на тех, кто имеет какие-то первичные знания. То есть нужно знать, что такое инфляция, что такое экономический рост, как работают банки. Нам приятно, что уже за первые полдня интерес проявило к ней уже более 100 человек. Мы, как владельцы этой информации, уже видим, что среди них есть правильные ответы. Я думаю, нам будет не так просто выбрать победителя. Также в Национальном банке продолжается конкурс на лучшее видео на тему финансовых сбережений. Его проводят среди школьников, изучающих специальный курс «Финансовая грамотность». Ученикам предлагается создать видео по одной из предложенных тем. Составление бюджета и сбережения, контроль над расходами, сбережения и достижение финансовых целей. По результатам состязания в НБУ выберут три команды победителей. За первое и второе место участники получат планшеты, а бронзовому призеру вручат электронную книгу. Отмечу, что конкурс длится до 28 ноября текущего года. Над совет по вопросам телевидения и радиовещания Украины попросил провайдеров внести в свои программные пакеты крымско-татарский канал АТР. Об этом сообщил председатель Национального совета Юрий Артеменко. По его словам, АТР готов бесплатно предоставлять свой телеконтент, а некоторые провайдеры уже включили в свой пакет этот телеканал. Тем не менее, Юрий Артеменко подчеркнул, что эта просьба является исключительно рекомендательной и не является вмешательством в работу провайдеров. Мы обратились с соответствующим письмом ко всем провайдерам программной услуги, чтобы они рассмотрели возможность поддержать телеканал АТР и внесли его в перечень программ, ретранслируемых в их сетях, потому что население материковой части Украины почти не имеет возможности получить полную информацию о жизни полуострова из первых уст. Далее в эфире канал БТБ программа Национальный интерес. Оставайтесь с нами.